Всем привет, с вами я, Илка. Сегодня мы играем в игру под названием Метель. Проходим, ребята, с вами главу Алан. В общем-то, и несколько частей будет. Вот сейчас выберем. Тыкву возьмем, и пускай будет доктор. В общем-то, будет несколько частей, и Алан, Эмили, Юджин Адель. Ну, а мы с вами, наверное, даже будем приступать. Ой, не туда. Назад. Так, начать игру, Алан. Сегодня работа немного затянулась. Думаю, Мне пропускать пришлось будем. возвращаться домой ночью. Не будем слушать долбаная реклама. Ладно, подождем немножко. На улице была Вот, метель. все. Начинаем. Так, берем отмычечку. Открываем Нужно ей выбираться дверцу. отсюда. Нужно выбираться отсюда. Так, ищем молоточек. Так что... О, повторез! Впервые вижу. Молоточек. Ну, давай. Нет, Чё? нет. Мы конкретно с вами тут нашумели. Если что, я знаю, как проходить. Не переживайте. Нужно поскорее вернуться Так, в клетку. возвращайся. Или даже... даже так. Главное, чтобы он не заметил, что я Возвращайся вылезал в из клетку. клетки. Так, в общем-то, сейчас тут Буча придет. Где он там? Вот он, пришел. А? Так, Так, погоди-ка. погоди-ка. Что-то Что-то здесь не так. Ну, тыква? Видимо, показалось. Давай уходи, а мы с вами идем. Так, откроем, пожалуйста, рекламу. Полностью. А говорил, комиксы не любит. Она, в принципе, реклама Читай комиксы, короткая, мангу или причувствуется. в строках. Нажимай на крестик, и все, дверь открыть. Что там? Так. Еще не то? О, почти, дверь мы засуп. Отлично. Так, перекусываем. Берем. Нет. Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Твою же мать! Кто это там шумит? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. А ну живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми?